Анастасия сделала фоторепортаж похода. О, Татьяна Петровна! О, Шумахер, Шумахер! Отойди, сейчас урежешь! Ну, поздравляю, Татьяна Петровна! Это же надо же! Давно я не каталась. Это точно! Блин, мне кажется, ты тогда скатилась и врезалась в дерево. А я оттуда! Оставляю вас, пошла я наверх. Да, где там Чернов и Мергунов? Главное, баннер пусть не забудут, он мне дорог как память. Лев – самый главный оптимист похода. Лева, доволен ли ты, что ты пошел в поход? Да, Ты первый раз в походе? да, Ну и какие у тебя ощущения? хорошая. Олеся, самая стойкая участница похода. Олеся, довольна ли ты, что ты в такой холод пошла в поход? Куда сейчас пойдем? Первый раз, да, ведь ты у нас с нами? Понятно, второй, понятно. Перерез управляя краном детонации самого детонатора. А вывернуть детонатор когда? Вывернуть его после... Выверните детонатор, вот он я его вывернул. А, вывернул, отлично. Так, вот теперь определяй, какой провод нужно перерезать. Очень важно, там написано, которые идут от крана детонация и от самого детонатора. Какого цвета проводки идут оттуда? Только синий, потому что розовый. Брали все. Синий, зеленый, почему? Георгий успешно разминировал все взрывные устройства. Так, складываем. Ну, любую, но это, Татьяна Петровна, это слишком уж большая. Ну, вот. Ну, хорошо, хорошо, нормально. Не-не-не, вы... Да, пусть она лежит, мы сейчас ее увяжем, не проблема. Татьяна Петровна, самый храбрый, классный руководитель. Так, ага, ладно. Ну, просто, что вы были. Нет, там мы ничего не будем костер делать. Там просто фотографируем, Татьяна Петровна, и все. Да. Костер вон там, на том берегу. Все, уничтожение последнего взрывного устройства. Так, отходим. Они разлетаются, отходите. Отлично, тихо. Иди! О, Гош, Дикарка. ты уже забрался. Где дикарка? Да. Так, поднялись, следующий пошел. Третий, пошел. Я четвертый. Вот и четвертый. Лосев, стой на месте пока. Ладно. А почему там уже 5 человек? Потому что заканчивается на У. Потому. Гоша бы в армии служил, он бы из нарядов не вылезал. Да. В армии бы ты служил, из нарядов бы не вылезал за самовольность. Понял, я... сюда залез. Он ради военного подпорол. Ногами цепляйтесь. Так, все, следующий пошел. Лосев. Пошел. Так и залезу. Вот Так же, вот. по веревке, как и вы. Кубарем. Так, Ярослав пошел. Какую? Ярослав мужественно тащил груз дров.
Не забудем, я по нее помню. Хорошо. Веревку натянутой держи. Веревку натянутой держим, Ярослав. Правильно тебе Георгий советует. И не надо ее спутывать. Так, все, укрепился, Павел пошел. Так, Если ты упадешь, это будет красивый кадр. Со стороны Игоря Дмитриевича. так, Глеб, готовимся. Сейчас пойдешь, подожди, сейчас. Так, Глеб пошел. Да. Держишься, веревку натягиваешь на себя веревку. По натянутой идешь. По натянутой. Поднимаешься. Так, к краю там не подходить, Сумин. Итак, мы на месте. Мы выполнили боевую задачу. Все 4 взрывных устройства блестяще разминированы Георгием Черновым, лейтенантом. Вот. Ты видишь, что я разговариваю, солдат? Понял? Вот такая у нас дисциплина, товарищ. Приходится рявкать. Итак, все разминированы. Вот. Теперь мы встали на привал. Вот. И, так сказать, занимаемся костром, приготовлением пищи. Лев, что ты хотел сказать? Лев, нарушитель субординации. Ну, ты понимаешь, что нельзя прерывать съемку? Вот. Да. Вот теперь мы все здесь вместе. И Глеб тоже с нами. Правда, Глеб? Глеб ни разу не пожаловался на трудности. Ага, вот так вот. А?